В своей короткой программе этот прыжок он сделал без каких-либо проблем. Каскад, правда, был всего лишь с двойным тулупом, но нужно же к чему-то стремиться по ходу сезона. Встретимся с Брайаном на турнире в Париже. Там-то его выступления будут еще более весомыми. По крайней мере, должны быть. Итак, чемпион мира и чемпион Европы в одиночном катании на данный момент король фигурного катания Брайан Жубер. Не хочет, конечно же, Брайан получать травму, поэтому все, что нашел на льду, несет организаторам. Брайан Жубер.
Особенно трогательно в прошедшем сезоне, конечно, Брайан выглядел, когда приехал кататься на свежем воздухе, на каток на Красной площади. Это было в том числе по-геройски от француза. Со стороны француза, который никогда не катался в снег нигде. Хотя, по его словам, во Франции много катков в центре различных городов открывается, и даже ему приходилось на некоторых кататься. Брайан Жобер, настоящий мужчина, спортсмен, артист. По мне, так классный парень. Красивая победа. Девчонки увидели и потеряли над собой контроль. Брайан Жобер. На бис он работает по полной программе с переодеванием. Брайан Жобер. Кроме великолепного катания, кроме четверных прыжков, акселей, вращений и недюжной психологической крепости, есть еще несколько способов, дополнительных, естественно, для того, чтобы свести женскую половину поклонников фигурного катания с ума. И он все эти способы уже давным-давно знает наизусть. Поэтому я вас умоляю, берегитесь Брайана Жобера. На бисах французского чемпиона турнира серии Гран-при под названием Skate Canada. Думаю, что показательные выступления можно считать завершенными. Впереди, конечно же, еще один приветственный
взмах коньком от чемпиона мира, чемпиона Европы и победителя этого турнира. Но не забывайте о том, что главными звездами для канадцев здесь, безусловно, были их танцоры. Поэтому следующие номера будут настоящим финальным аккордом как для всего турнира, так и, конечно же, для чаяний болельщиков. Быстр, как вихрь, как ураган, они провожают его стоячими овациями. Представляешь, что будет твориться